Здравствуйте, друзья! Привет вам! Ой, как у нас чего-то сегодня холодно. Саша все мастерит. Не месяц. Саша, поздоровайся, скажи. Здравствуйте. Здравствуйте, привет. Саша весь в работе, весь в инженерных мыслях. Саша, расскажи, чего ты делаешь? Подготавливаю приборы для нарезки ламелей для дверцы. Я уже сделал вот такие вот каркасы. Ты скажи, что ты снимал видео, мы вставим эти видео. Я сделал такие каркасы. Это все на одно окно. Фрезером прорезал канавки. Ты шаблон тогда ж делал, да? Ты шаблон. Да, по шаблону. Все. Сейчас я буду нарезать ламельки. У меня есть, я пробовали делал. Вот. Я пробую делал. Вот оно будет. Вот примерно вот так вот забивать надо. Ну, другую возьми. Да, надо вот. Так. Там надо отшлифовывать все, чтобы оно гладко входило. Подгонять надо, да. Вот. Короче, вот так вот будет оно. Да, Саша так схематично вставляет сейчас, потому что их нужно шлифовать для того, чтобы они гладко заходили туда. Угу. Вот такие вот, да, вот так вот будет получаться. Вот мне нужно нарезать таких ламелек. Ты скажи, 180 штук. 180 ламелей, ты скажи, из чего ты будешь их резать и как это все происходит? Ну, купил доску. Потому что порезал ее вот по размерам, порезал. Потом вот я сейчас выставлю упоры на данную глубину, там, на 4 миллиметра. И потом вот буду вот так вот подставлять и так буду распускать. Ты скажи, что просто наличники дорого получается. Да, нам надо 180 ламелей. Наличник один трехметровый, да, стоит 180. Дверка, не наличник, дверка. Одна дверка стоит. Это Нет, нащельник. Я наличник говорю, нащельник. Нащельник стоит трехметровая 180 рублей. Нам нужно их 12 штук, по-моему. Ну да, это дорого получается. И Саша решил, что дешевле купить вот такой брус, да? Это же брус? Да, это доска, да. И с распустить помощью шлифмашины... Не, подожди, как это? Это ж не шлифмашина. Дисковая пила. Дисковая пила. Нарезать эти нащельники... Ой, господи, да не нащельники. Ламельки. Видите, я такой специалист, вообще в этом ничего не понимаю. Ну, Саша вот посмотрел интернет и плюс разработал свою технологию. И у него... С интернета. Ну да, ну ты же под себя все это тоже еще разрабатывал. И людям спасибо, которые это тоже, тоже кто-то думал, кто это думки думал свои. Да, и вот сейчас Саша будет нарезать же, правильно говорить? Да. Нарезать вот эти вот ламелии. Да, а видео, как вот это вот Саша делал, там Саша снимал, я обязательно вставлю, как это все. И это у нас будет одно окно. Но еще нужно сказать, что это же намного дешевле, чем покупать сами жалюзи. Чем готовые вот эти дверки покупать в Леруа или там, да, даже в Озоне. Да, там очень дорого. Там одна штучка стоит очень дорого. Здесь все окно. Да, одна штучка. Опять же, надо с чем-то заниматься. Долгими, длинными зимними вечерами. Да какими зимними вечерами? Не зимними вечерами. У нас, Саша смеется, у нас осень, но почему-то у нас в этом году холодная осень, да? Мы просто сравниваем с прошлым годом, с первой нашей осенью, которую мы здесь были. Мы в прошлом году, Саша, на день рождения отмечали 31 октября, и было 28 градусов. Мы ездили в Абрау-Дюрсо. Ну, почему бы не поехать в Абрау-Дюрсо 31 октября при температуре 28 градусов, да? Почему бы не съездить в красоту, в тепло? А в этом году у нас осень холодная и дождливая. Видите, вот даже сейчас какое небо. А у нас сегодня прогнозируется дождь, да, Саша? Да, к вечеру. Да, к вечеру прогнозируется дождь. Я все-таки решила заснять, как Саша режет эти ламели. Вот уже столько же. Сколько надо? 180 штук. Да. Как это все будет происходить. Так, пила, поехали.
А можно еще вас попросить еще нарезать? Еще? Еще одну Да. нарезать. Тут много. Немножко вот, наверное... Не трогай. Ой, нельзя. Ой, сколько этой самой пыли. А я потом чихаю. Ой, Саша так чихает. Потом, я не знаю, может быть, маску какую-то одевают. Потому что все-таки вредная, наверное, это стружка. Наверное, да. Ага. Ну, не буду Саше мешать. Пойду себе работу находить. Посадил маску, потому что все-таки эта стружка древесная, она очень мелкая. И пыль, да, даже в пыль вот это превращается. И, вот, и правильно сделал. Здоровье важнее. Да. Так что, да, техника безопасности превыше всего. Да. Мне соседка подарила опять красоту. Это будут ирисы фиолетово-коричневого цвета. Такие, о, корневища мощные. Сейчас проблема будет найти место, но обязательно посажу. Это очень красивые цветы. И они до сих пор у нее цветут. И она мне вот давала цветочек, чтобы я показала. Но я не стала его брать. Так что вот такая красота у меня теперь будет. И мы купили очередную розу. Розу мы посадим сюда, к этой арке. Но предупредили о том, что эта роза год будет сидеть, молчать, а потом как бомбанет всем своим ростом и всем своим цветом. Будет она какая-то розовая в полосочку. Я не знаю, сейчас распакую и почитаю, какой сорт розы. Правильно понимаю сорт, потому что я попросила написать, я сразу все забываю. Инесентер. Я не знаю, правильно, неправильно я ее читаю, я посмотрю потом в интернете. Но она очень мало, у нее шипов. Это огромный плюс. Хотя Саша сразу сказала, а коты обшо будет чесаться. Но чесаться у нас есть обшо. У нас много роз.
Так, ну что, сейчас вот здесь посажу ее, и будет, ну, через год будет красота. Все цветы заняли свое место, а я хочу сейчас вот все-таки прочитать про этот сорт, и вам вставлю сюда картинку, какая нам будет эта роза. Ну вот, дошло дело до камина. Я его сейчас обезжирила, и сверху хочу приклеить вот эту вот досточку. Вот так вот сделать эффект деревянной такой полки. Ну, нет у меня деревяшки подходящей. Был кусочек ламината, Саша мне его от этого ламината. Саша у меня его вырезал по контурам этого камина. Я хочу приклеить сверху эту досточку. Я сейчас стараюсь избавиться от пластика, нанести более такую, сделать, вернее, структуру, ну, как будто это сами этот камин делали, вот это вот руками, все это. И решила сначала развести белую краску с песком и клеем и сделать такую структуру. Ну, потом пришла у меня такая мысль взять шпаклевку. И пока вот я нанесла первый слой шпаклевки, сейчас убираю зубочисткой вот эти вот между кирпичиками, чтобы был зазор, потом при покраске, чтобы можно было выделить эти кирпичики. И когда это все высохнет, я попробую зашпаклевать. Не знаю, это не зашпаклевать, за наждачкой снять вот этот слой торчащий. Я не знаю, что получится. Все это эксперименты, все это на ходу. Верх деревянный уже поклеится вот двумя баночками. Посмотрю, что получится, понравится, не понравится. Все эксперименты и все это на ходу. Пока шпаклевку так вот зацепила. Сейчас немножко здесь подмажу. Это первый слой, это базовый слой для того, чтобы создать эффект такой мазанки, такой вот самолепной работы камин. Посмотрю, что дальше будет. Вот я не знаю, но вот хочется мне в таком стиле. Попробую сейчас вот это вот подмажу, и будет все это просыхать пока. С двух сторон уже сейчас третий тоже сделаю. И соединила деревяшку с пластиком. Слаю шпаклевку по всему камину со всех сторон, кроме вот этой вот нижней. Нижнюю я еще думаю, я не знаю, как ее, может быть, тоже замажу шпаклевкой. Пока это все подсыхает, пока это все сухнет, и тогда я немножко зачищу, скорее всего, мелкой наждачкой, для того, чтобы снять эти острые углы. То есть главное, мы сейчас избавляемся от пластика, от вида пластика. Ой, я не знаю, что получится, но посмотрим. Даже не буду сейчас гадать. Да, и вот это, скорее всего, я, наверное, тоже замажу шпаклевкой. Да, сейчас подумаю. У меня сохнет шпаклевка на камине. Я вот в Фикс-прайсе покупала такую елочку. Она недорогая. Я не знаю, там в районе 90-100 рублей она стоит, эта елочка. Она симпатичная. Мне даже, если честно, жалко ее разбирать. Но я ее купила специально для того, чтобы из нее сделать гирлянду. Были там отдельные веточки, продавались в Фикс-прайсе там с украшениями со всякими, но они были уже там в районе 170-180 рублей. Нет, мы будем сами делать, и будем делать подешевле, и я думаю, покрасивее получится, чем есть в продаже. Я открутила нижний ярус у елочки. Вот такие веточки здесь. Красивенькие веточки. Вот такая вот, я не знаю, что-то нитка такая зеленая. Вот видите, как было нижний ярус прикручено, потом опять много. И последующие ярусы. Можно с этой оставить маленькую елочку. Посмотрю. Так, а из вот этих вот веточек я буду делать гирлянду. Веточки тоненькие. Вот такие вот. И для того, чтобы сделать пышную гирлянду, я прикладываю веточку
обрезаю ее и вот такой вот тоненькой проволокой, такой вот ее прикручиваю сюда, для того, чтобы сделать пышную веточку. Ну, я думаю, должно быть хорошо. Это ведь еще только начало. И мне кажется, оно должно очень хорошо получиться. Видите, так вот основу сделала и буду ее теперь утолщать. Вот такой формы у меня получилась гирлянда. Я разрезала веточки пополам и прикручивала к основной веточке маленькие эти долечки, для того, чтобы было попышнее и покрасивее все-таки с одной веточки, вот такой тоненькой. Вот такой вот вид, конечно, был. Ну что, тоненько, есть тоненько, да. Вот такая у меня получилась гирлянда. Эту гирлянду я потом буду украшать. Замыслы на украшение у меня ого-го. Так что и пока вот жду, когда же высохнет шпаклевка, для того, чтобы заняться именно непосредственно самим камином. Свела белую краску с песком и клеем. И сейчас попробую покрыть камин этой краской. Тогда посмотрю, что получится вообще-то. То, что я хочу или нет. Все пробуем, все пробуем. Ну что, вот такая пока стадия у меня. Значит, я сначала избавилась от пластика. Теперь у меня эффект, я не знаю, какой-то мазанки. Вот с такой структурой. Вот с таким зад такой у камина. Здесь тоже кирпичики вот такие вот. Вот такие кирпичики. С эффектом такие, как будто они прям только лепленные. Ну и с этой стороны тоже эффект такой мазанки. Я подкрасила, чтобы соединить деревяшку с пластиком, закрыла это все и немножко подкрасила кирпичики для того, чтобы их выделить. Я не знаю. Но, скорее всего, наверное, вот так я и оставлю. В принципе, мне очень нравится и такой эффект. Прям такой старый камин. Никакого, главное, пластика. Да, ну осталось теперь только я покрою его лаком для того, чтобы зафиксировать вот это вот все. И останется только украсить, сделать дизайн и оформить композицию. Так что вот такая у меня получилась штучка. Решила остановиться на варианте без игрушек. Я просто гирлянду, которая лежит сверху на камине, украсила маленькими обрезочками из большой, ну, я не знаю, мишуры из большой. Будет такой вариант. Не наляписто, открытый внешний вид камина. Все это. И осталось только теперь его украсить. Вот такой вот у меня получился. С такой вот структурой. Я ушла от пластика, то, что я хотела. Вот. И здесь сверху деревянная основа. Ну еще покажу сбоку. Сбоку и сзади. Тоже такая же вот структура. Так что вот такой камин у меня получился. Дорогие друзья, вот такая переделка получилась у меня. Вот такой камин. И на Рождество, и на Новый год. Такой праздничный каминчик получился. Я старалась уйти от черного пластика. Создала ему структуру старого такого камина, который повидал на своем веку, со своей историей, со своей, я не знаю, сказкой, какими-то приключениями. Вот такой у меня получился камин с такой вот структурой. Украшение может быть любое. Это я так сейчас поставила временно, вот оформила
ну, в стиле Рождество с ангелами. Ой, я не знаю, мне очень нравится. Так что, как говорится, дерзайте, все в ваших руках. Можно самим все сделать, когда есть огромное желание. Саша продолжает делать жалюзи. Видео мы снимать будем выкладывать в последующих наших видеоотчетах, видео. Так что, дорогие друзья, хорошего вам дня. Конечно, до скорых встреч на нашем канале. Всем вам всего хорошего. Пока-пока.